Разбиваем этот развал. Блин, тут тяжело, 2 килограмма. Тяжеленькая. Вот так вот. У меня тут все сделано. Все, открыл. Еще тут кирпичи. Все, открыл. Снимаем, долго не заходил. Фух. Заходим. Ничего не протекло. Кайф. Вот она, вот печка. Ого. Все, эхо. Вот печка. Дверка так не так будет открываться, а вот так. Она прислоняться будет. Это камин. Вот так. Вон там дырка. Закрытая. Ну, вот так вот печка выглядит. Это я пофигу. Вот такая вот печка выглядит. Ну все, ладно, всем пока. Ставь лайк.